Один под СП. Да. Харбин, как у нас? Харбин. Загрузили, да? Для жителей республики, конечно же, выгодно расположен аэропорт Якутск. Летом до 60, то и до 70 рейсов доходит. Порядка 30 в такой уже период. Осень, зима. Здравствуйте. Здравствуйте. Пропуска можно наши? Так начинается обычный день в жизни аэропорта Якутск генерального директора Андрея Илларионова и его команды. Почти 1500 специалистов разных профессий обслуживают северные воздушные ворота страны. Температура от минус 50 градусов зимой до плюс 30 летом. Периметр аэродрома 14 километров. Протяженность взлетно-посадочной полосы 3400 метров. Вечная мерзлота, болото, комары, сопки, тайга. Необузданная река Лена, белая рыба, золото и алмазы. Якутия – территория природных загадок и неограниченных возможностей. Аэропорт Якутск – отражение новейшей истории гражданской авиации России. Опыт, обретенный за последние десятилетия коллективом, как, впрочем, и путь, который они прошли, неповторим. Когда-то был единый коллектив, Якутский объединенный авиаотряд, но так сложилось, что разделили аэропорт, авиакомпанию. Когда-то было все единым, в едином кулаке. Считаю, что раньше лучше было, конечно. Структура была лучше, эффективнее. Так как в Мирнинском предприятии, к примеру, Владивосток авиа, вот Хабаровск до недавнего времени был. На единое руководство, единые финансы на все, в том числе и на реконструкцию объектов наземной инфраструктуры, и на поддержание летной годности. Считаю, было нормально. В Якутии очень часто были реорганизации авиапредприятий. Но сегодняшний день наконец-то вот уже стабилизировалось. В общем-то, сегодня уже считаем, что нормальная рабочая структура. Как театр начинается с вешалки, так и для любого воздушного судна любой аэропорт начинается с аэродрома, полосы, куда он садится с железнодорожек. Вот мы их содержим. Наша полоса, наверное, за Уралом. Это полоса единственная, наверное, такого качества. К нам приезжали многие начальники служб аэродромных, представители аэропортов. Смотрели, как у нас производится ремонт, и поражались нашей полосе. Наша полоса готова принимать любое воздушное судно, существующее на данный момент. Кроме, может быть, пока нету допуска на новейший лайнер А380. Остальные все были. Вот недавно был Boeing 747. Да, в мире не все аэродромы допущены к его приему. Вот мы принимали. Сложности, наверное, единственное то, что на вечной мерзлоте расположены. Очень короткое лето, ремонты проводятся в очень сжатые сроки, и поэтому приходится хитрить, что ли, чтобы успеть завершить ремонт в короткие периоды. Это самый важный объект. В общем-то, взлетно-посадочная полоса, конечно, наша кормилица, она кормит аэропорт. Реконструкцией взлетно-посадочной полосы занимались с 1998 по 2003 год. Честно говоря, на эту реконструкцию надо было потратить миллиард рублей. Мы за 156 миллионов рублей сделали. Сначала сколы, трещины все убрали. И для того, чтобы полоса не разрушалась, чтобы удлинить срок жизни нашей полосы, мы ее покрыли защитным слоем из полимерных материалов, защитным ковриком. Этот коврик до сих пор стоит, и в принципе полоса в хорошем состоянии у нас. Реконструкция взлетно-посадочной полосы – это не все. К 2005 году мы получили первую категорию ИКАО уже с новой светосигнальной системой. И в 2005 году приступили дооборудовать эту светосигнальную систему на вторую категорию ИКАО.
Когда идея воплощается, и когда ты ее запускаешь, эту идею, действие, и что-то она дает результат, это вот самое интересное. Наша разработка здесь подогрев питающего кабеля, высоковольтный кабель у нас здесь до 5000 вольт проходит. По периметру полосы 55 километров. И непосредственно, чтобы при обслуживании зимой не было морозобойных трещин, мы сделали подогрев. И на нулевой ступени у нас 0,8 ампера проходит ток, и в постоянном подогреве находится кабель. И уже показал опыт, 3 зимы отстояли. Многие ценные порты уже хотят перенять этот опыт. Первоначально при поддержке Московского государственного технического университета гражданской авиации на кафедре профессора Артамонова была разработана концепция развития аэропорта Якутск. Постепенно, определенными шажками, сегодня я считаю, что аэропорт доведен до нормального уровня. Сделано помимо ВПП, но того, что вторая категория ИКАО, вот на днях мы получим сертификат в октябре до 1 ноября. Кроме того, отремонтирована и часть рулежных дорожек, перрон, места стоянок воздушных судов. Построены нами грузовой терминал новый. Практически все производственные здания, сооружения, котельная, гостиница, лайнер, ресторан. Все отремонтировано и введено в строй. Аэропорт Якутск еще чем примечателен для иностранных авиакомпаний, здесь своего рода полигон для испытания новых типов воздушных судов. В экстремальных условиях, в условиях наших температур и расположения аэропорта, они испытывают системы самолета, как они могут работать в этих условиях. И поэтому у нас были случаи, когда для сертификации того или иного типа воздушного судна прилетали к нам сюда и американцы, и испытывали свою технику, вымораживали ее. И вот новый тип Ан-124 самолет, тоже в январе месяце, в январе-феврале месяце, когда здесь стоят морозы, они испытывают работоспособность и нашей техники, и техники авиационной. Авиакомпании уже начинают эксплуатировать и иностранные воздушные суда, и мы вынуждены построить спецтранспорт под самолеты, которые выполняют полеты в аэропорте Якутск. Поэтому это не то, что наша прихоть, это необходимость. Приходится дорабатывать ту технику вот российскую. Мы делаем двойные стекла, дополнительные печки. Для нас нет никаких проблем в эксплуатации наземной техники в наших условиях. Вся техника должна быть в теплых гаражах. А если на материке можно ее на улице содержать, здесь не получается. Абсолютно вся техника должна быть теплее. И потом они в основном техники не приспособлены для таких морозов, для экстремальных. У нас она чаще ломается, чем на материке. Температурный режим, конечно, не содержится. Подогрев топлива делаем за счет воды. Водяные патрубки, такая спираль скручивается, змеевичок. И все подогревается топливо. С помощью нашего правительства мы полностью обновили наши интерскопы. Да, 8 штук купили. И купили даже один комаскан, который человека, не раздевая, насквозь видит, что у него на теле, что где запрятано. С 27 августа мы работаем по новым правилам насмотра. По этим новым правилам работает вся Россия. Было требование по установке на всех КПП барьер такой, останавливающий автотранспорт. Один барьер стоит 250 тысяч. У нас есть свои кулибины. Александр Никитьевич Жарников. Он создал этот механизм из подручных, как говорится, средств. Винтовая пара закрылков Ан-24 старых списанных. В Москве отметили, что в Якутске каждая проверка удивляется, что это у нас есть, работает. Когда отмечали на этих конференциях, они первые сказали, что в далеком Якутске есть, в Москве нету. У них и такое было.
Потом Иркутск сделал по-нашему. Первая маленькая установочка для заливки швов была сделана. 7 километров от этих путей все было залито этим установкой. Вторую потом сделали более мобильную установочку. Стал вопрос о воротах, приобрели механизмы, сделали механизированные ворота. Стал вопрос о контейнере, где большая механизация там и дорого стоит. Изготовили полностью. Самая большая экономия вышла на терминале. С интерскопов поставили транспортеры, не стали их покупать, а использовали полностью, изготовили рольганги, полностью изготовили комплектовочный стол. Общая экономия по терминалу порядка 12-13 миллионов. У нас 9 месяцев в году зима, и поэтому теплые складские помещения – это то, что вот 1050 квадратов у нас здесь, полезной площади, то, что касается грузовой, это очень большой плюс, конечно. Ту-154, будем говорить, это наш центральный самолет. Начали к нам Боинги ходить, Боинг 757 в пассажирском варианте. У нас Ил-62 в грузовом варианте, Ил-76, но это, будем говорить, старый наш самолетик, который уже давно к нам летает, Ил-96, Русланов мы обслуживали. Кстати, мы как бы рекорд поставили по разгрузке Русланом, разгрузили его за 14 часов. Это очень большой нам плюс, конечно, были все удивлены. Стратегия развития аэропорта отвечает новым требованиям мегапроектов нашей страны. На сегодняшний день мы входим в десятку крупнейших аэропортов по обработке груза и почты. Якутия – особая страна. В этой северной земле собрана почти вся таблица Менделеева. Здесь проживает немногим более 1 миллиона человек. И не смущают их ни морозы, ни вечная мерзлота, ни дома на сваях. Хотя, как и в советские времена, в отдаленные города и районы только самолетом можно долететь. Интенсивность полетов в сводках диспетчеров. Неотъемлемое доказательство взлетов и посадок. Без преувеличений. Самолет здесь не роскошь, а средство передвижения. Селяви – такова жизнь. И в этом большая заслуга якутских авиаторов. Перспективы очень большие. Аэропорт Якутск вообще такая, хорошая, что ли, точка для полетов в любой зарубеж. Что на запад, что на восток, все равно. Через Якутск удобно лететь и в Японию, и в Америку, и в Китай. В ВТЦ, где вот сейчас учатся наши будущие работники, да, они с удовольствием идут в аэропорт Якутск. Все равно все-таки Аэрофлот престижная работа. Люди с удовольствием идут работать в аэропорт. Я всегда с детства мечтала работать в авиации, потому что мой отец летал. И я очень рада, что судьба распорядилась таким образом, что я попала в ГУП аэропорт Якутск. И в течение 5 лет я ни разу об этом не пожалела, потому что очень серьезная команда. У меня отец был авиатором, и я пошел по его стопам. У меня вся жизнь в авиации. Я, конечно, рад. Я не хотел себе другой судьбы. Пройдет немного времени, и аэропорт Якутск преобразится. Новое здание аэровокзала соединит реконструированные корпуса в единый комплекс. Привокзальную площадь украсит современный торговый бизнес-центр и обновленная гостиница. Неизменным останется лишь этот музей-теремок, как дань памяти минувшей эпохи. В 1942 году аэродром использовался военными летчиками для перегона самолетов из Америки в Сибирь. Аэропорт Якутск сегодня – мобильное преуспевающее предприятие. А путь в небо начинается с земли.